Всем привет, сегодня я Жданка Ксения, и сегодня я буду озвучивать мини-фильм Гачалаев «Балерина». Я тоже хочу так красиво танцевать. Решено, я стану балериной. Через день утром. Мама, я хочу стать балериной. Балериной? Ты уверена, Мари? Да, мам, я хочу так красиво двигаться на сцене. Ладно, верю. Иди одевайся. Молодцы, держимся. Здравствуйте, мы по поводу записывания. Это вы, да, помню, сегодня утром. Сегодня у вас полный день, можете переодеться? Хорошо. Так, все, идемте в центр. О, ты так как раз вовремя. Представьте, девочка. Меня зовут Марина, мне 8 лет. Хорошо, теперь по очереди. Привет, Мари, меня зовут Анна. Меня зовут Хлоя, мне 8. Меня зовут Лана, мне 8. Так, хорошо, делаем А ты, Мари, повторяй за другим. Хорошо. Хлоя, покажи всем пример. Как всегда, хорошо. А кто следующий? Можно я? Конечно, да. Хорошо, постаралась, ладно. Молодец, только поработай над парнем. Хорошо. Теперь ты, Мария. Ничего страшного, это твой первый раз. Девочки, прекратите живо. Так, по домам. Я не сдамся. После уроков Мария всегда тренировалась каждый день. Так, сегодня сделаем одно упражнение. Хлоя, покажи всем. Ладно, следующий. Неудачница. Ты могла бы лучше, но хорошо. Молодец, хорошо стараешься, Аня. Он точно упадет. Ты большая молодец, умничка, Мари. И что ты думаешь, такая крутая? Ты сидишь здесь не в неделю. Даже если так, то это 2 года тут, но похоже на один день. В отличие от тебя, я старалась, ты всего. Хлоя, ты меня разочаровала. Наверное, тебя нужно поменьше хвалить. Урок закончен. Твоя мама скоро придет, ее подожди ты. Хорошо. Вот и она. Мари, иди переодевайся. Здравствуйте, как моя дочь учится? И хорошо она справляется? Ваша дочь, если она будет стараться танцевать, то есть балерина. Итак, девочки, у вас скоро концерт. Кто-то из вас будет на первом месте. Он завтра. Мари, подожди меня. Тур уже будет завтра. Мало. Что это? Ну, дела норм. Что по... Ну, ладно. Я забыла, я телефон забыла спустя. Господи, как холодно. Я в больнице? Да, тебя нашли в парке без сознания. Стоп, а как же тур? Никаких туров. Ну, мам, без никаких, ты у меня одна была, но со своим здоровьем тоже. Я пошла, вернусь завтра. Если что-то случится, скажи доктору. Что, парк, Хлоя? Жаль. И последняя участница, то я Хлоя Ли. Наш тур перешел к концу. Теперь госпожа жюри. Так,
Так, осталась еще одна последняя часть Мэрио. Победительница тура Мэрио Уолтер. Вы хотите что-нибудь сказать? Я хотела сказать спасибо большое за первое место. А если у вас нет... Если у вас есть мечта, то никогда не сдавайтесь. Мало кто там говорит, не слушайте. Поверьте себе, все получится, я верю. Понятно. Ну, мини-фильм, честно говоря, мне понравился. Но человек, как я вижу, он старался, но только вот советую одному этому человеку. Ну, ничего плохого не имею, но просто советую чуть-чуть персонажа делать, хотя бы ей глаза сделать более нормальные, потому что у нее там глаза были самые первые, но они вообще никому не нравятся. Ну ладно, всем пока, до новых встреч, увидимся.